Поезд номер 814 Адлер-Майкоп. Посадка пассажиров будет производиться в вагон. Мы идем под рейс, устраивают эти электрички, чтобы это удобно было. Ну, может быть, нормально. Чё? Чё ты говоришь? Почти все. Ниже. Если онлайн по билету, а так вообще пишут в интернете, что дороже. А какая цена на сайте? На сайте 950 машин, а так вообще если пишут, что 1400. А, с По поводу не по электричке, а вам подняться, да? Да, я просто не пойму, в чем подвох. Даже на сайте одна цена, а так дороже получили база. Нет, это... Классная. Коллеги, да? А сегодня, кстати, вода нет. Вот на прошлой неделе было просто слеза младенца. Вот так как После шторма еще не жалко было, что я не это. успокоилась, через 3 недели я в Колыму. В новом свете буду плавать, да? Ты не ложишься купаться, море дебильное. Почему Я ты имеешь в виду Сочи? в Краснодарском крае, да. Там уже ботинки зажрались. Да, да самое дурацкое море здесь. Ничего хорошего, да? Ты имеешь в виду уринотерапию? И уринотерапия, ну и некрасиво, потому что это камни видеть. За это вот эти данные стоит по берегу. Ты анекдот помнишь? Капитан корабля. Самолет. Ну, рассказывает, что там взлетели туда-сюда через 2 часа. Офигенно, кто там диктор, интересно, ему там пишут в комментариях. Вот так это я. Короче, мужик, кто вот это все записывал там с Москвы. Блин, и он говорит, по всей России, он, короче, он какой-то, не то что артист, он надиктовывает вот эти все поезда, автобусы, короче. Это раньше я был, а потом, короче, новый голос, потому что тот голос. Да, это Да. И, короче, Северо-Кубанский лесок. вчера Павлович рассказывал, как появился Старый или новый? Сейчас вот сносит старый. Новый был около ЖД вокзала. Это след новый, который снесли. Это новый. Астраханский относился к конгломерату. Приехал почему все дела. Мол, надо это. Давайте, наверное, рюкзак. Это Роза Мудр, молодой человек просыпается. Ищем билет нормальный. Адлер, кто зашел, билетики?
свежо тут. Пойдем? Или пока все пройдут? Все пройдут. Да там очередь будет. Да, не будет очереди.